обзор. И погнали. На очереди идет ЧСК-7. Вот такая. Все, ЧСК-7 отправляется. Приехал В-80, второй поезд у нас идет. И отправляется В-80. Все, пока-пока. В-80. На очереди третий поезд 2Т-116. Вот такой вот. Все, отправляйся в 2Т-116. Четвертый поезд ЧСК-200. Вагоны ОЖД. Вот, внешний номер 200, ЧСК-200, 042. Все, ребята, надо отправиться. Все, мы там еще какие-то не время, то не управляем. Нужно проводники оттуда. Пятый поезд это ВП-20. Тоже РЖД, только двухэтажные вагоны. Вот какие красивые вагончики. Давайте зайдем в салон. Вот какие. Вот, погодите, я остановлю видео и сейчас поезд поедет, тогда уже отключи видео. И тоже открытыми дверями поедет. Закрыли. Что поезд ЧБ-3? Маневрованный поезд. Даже винтажи номер 62 на 3 62. Вот можно сесть в него вот так вот.
Но это только для кабины машинистов. Ладно, ребята, поезд справляется. И следующий поезд у нас ЧС-4Т. Закрывается, все, поехал поезд. Ой, подождите, что поезд это не отправился, подождите. И что? И что? Еще, вернулся. Вот так, вот так? Это дежур.